Вадим, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о месте соревнований, о цели соревнований, вообще, кто принимает участие, что поподробнее. Здравствуйте. Сегодня мы с вами находимся на базе Конжаковский камень, что недалеко от Конжаковско-Серебрянского массива. И здесь проходит веломарафон «Северный ветер». Он уже проходит в 4-й раз. Первые 3 раза старт был немножко в другом месте, а сейчас решили попробовать с той же поляны, где стартует беговой марафон Конжак. Ну и похоже, эта поляна поинтереснее будет. Тут собрались участники, правда не очень многочисленные, из разных городов нашей Свердловской области. Издалека приехали. Екатеринбург, естественно, Карпинск, Краснотуринск, Ирбит. Много участников. Березовский. Разные города представлены. Собрались достаточно сильные гонщики, потому что те, кто по-настоящему болеет этим делом, кросс-кантри, веломарафонами, они готовы ехать за 500-600 километров. Что там за обнимашки начинаются? Понятно. А маршрут каждый год один и тот же или какие-то изменения вносятся? Первые 3 раза мы проводили по маршруту, который проходит по склонам Косвинского камня, а в этот раз местные ребята-энтузиасты приложили много усилий, чтобы разведать, местами почистить, и предложили другой маршрут, который будет проходить частично по дороге Карпинск-Кытлым и потом поворачивать на так называемую Дунитку. И по этой дороге открываются очень прекрасные виды на Серебрянский массив, на Конжаковский. Поднимаются ребята на Йовское плато, там разворачиваются и едут обратно маршрут. В этом году, как впрочем, и в те года практически линейный будет проходить. То есть участники едут вверх, потом опускаются вниз, но при этом шикарные виды их преследуют. Понятно. Ну все, большое спасибо. Спасибо. Скажите, пожалуйста, как сегодня настроение у участников? Все настроены положительно. Да? Погода не испугала? Да нет, погода не пугает. Хорошо. Очень хорошо, спасибо. А с какой целью все-таки вы приехали? Какую цель вы ставите перед собой? Даже посмотреть в первую очередь. Вчера ехал выигрывать. Сегодня Вчера выигрывать ехали, да. Сегодня так, прокатиться. Не более. То есть погода? Ну, погода, Помешает. да, погода, конечно. Прохладно. Да нет, шутки шутками, все побеждать едут. Как по-другому? Если другие цели ставить, зачем ехать? Потому что все едут за победой в первую очередь. Понятно. Так вот. Все, спасибо. Вы как участник с какой целью приехали? Это посмотреть на красоты или победить, или что-то еще? Ну, больше всего посмотреть на красоты и так поучаствовать. Понятно. Для себя, Да. себя. Что ждете от маршрута? Сложности какие-то, может быть, нет? Или ко всему готовы? И сложности, и легкости, и скорости, и сложность в подъем, глиномеса, так сказать, после дождя-то. Понятно. Хорошо. Спасибо большое, удачи. Спасибо. Николай, вы как организатор, скажите, к чему вы оказались готовы, к чему не готовы? То есть, что все по плану идет? Ну, Соревнования? во-первых, всегда идет все по плану. Вот. Каждую минуту что-то прибавляется новое. Стараемся это делать, успеваем. Все вроде получается, что-то не получается, но что-то если не получается, но все получается. В итоге веломарафону быть и все. Хорошо, отлично. Спасибо.
находимся на конечной точке нашего маршрута. Дальше ребята будут разворачиваться и поедут обратно. Скажите ваши впечатления. Как вы думаете, им нелегко придется, наверное, да, сегодня? Очень нелегко. Очень нелегко, да. Ну что ж, посмотрим, кто же будет первый. Для ребят у нас все готово. Конечно, я приветствую наших гостеприимных землях. Конечно, хотелось бы видеть, как на горном марафоне и на велогорном марафоне столько же народа, желающих. Что-то мало. С каждым годом четвертый год уже идет, и с каждым годом все меньше и меньше народа. Что-то у вас энтузиасты заканчиваются. Это дело поправимое. Все остались довольны. Очень. Колорит впечатлений, солнце, дождь, град. Супер. Останется впечатление на всю оставшуюся жизнь. Будете вспоминать, что в 16 году будете рассказывать. Отгоняться до рождения обратно. Что еще вам сказать? Самое главное, что победила дружба. Чем больше вы общаетесь, тем больше дружнее становитесь. Ну, ладно, спасибо, что приехали. Я уже много говорила, рада, что все живы-здоровы, никто ничего ни себе не повредил. И хотелось всем участникам от городского округа Карпинск вручить небольшие подарки. Но это всем участникам. Сейчас. Михаил Александрович мне поможет, да? Это небольшой выпуск о нашем Карпинске, то есть год из жизни Карпинска. У нас такой ежегодник выходит каждый год. Вот, можно увидеть, что у нас проводится в городе, что проходит. Спортивные соревнования, культурные, ну и вообще жизнь города. Приезжайте, будем рады видеть на других стартах наших. Начнем с наших милых девушек. Пикулева Светлана, 2 место. Самое настырное. Тахеева Наталья. Все головы там же. Преодолели дистанцию. О боже, как смогли! Меня порезано было Дмитрий, мотиватор, с 3 место. А время не скажете? Который час ты хотел сказать? У Димы сколько? Не написано на? Написано там. 2:53. Хлопай, макарошка. Парень, который поставил не вовремя новую звезду
Попов Александр, 2 место. Ну и мы его периодически видели где-то там, где-то там. Ермаков Максим, команда Медком 1. Силы-то хватит. Ермаков, а где новые штаны такие, подарочные? Холодно в них. Ну и победителем в этой возрастной группе стал Коркин Вадим. Ну я же главный судья, так и должно быть. Да, еще дырявую камеру мне дал. Хочу пригласить маршалов, которые стояли, нам помогали сюда, чтобы они получили свою порцию аплодисментов. Маршалы. Маршалы, кто есть, отходите, выходите, давайте. Вот идут начальники дистанции, которые вам понравились. Маша. Пускай гонщикам станет стыдно, сколько и маршалов. Смотри, папа,